И всем привет, ребята, с вами Артур. Я, как видите, новенький, и я вам покажу, как сделать сегодня холодильник. Начали. Stop in my mind. И так вот, например, я поставил 5 дверей и выбрасывается. Посмотрим, что он выкинет. Класс. Железные двери. Еще раз железные двери. 4 раза. Так делается холодильник, ребят. Если вам понравилось видео, ставьте лайки. Если наберем 30 лайков, то выйдет новое видео. Всем спасибо. Пока.